Вітаю, шановних краян! В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні ми в цьому році вдруге зустрічаємось тут, в студії «Коліс ТІВІ», з харківським поетом, членом Національної спілки письменників України Віктором Пінченком. Пане Віктору, ми з вами зустрічались напередодні чорнобильських подій, в річницю чорнобильських подій, і мова у нас йшла саме на чорнобильську тему, адже ви були активним ліквідатором чорнобильської аварії. Але ви є ваша ще один бік вашої творчості – це лірика. Лірика любовна, лірика, ну, будемо опис природи. І от з одного з таких віршів я хочу розпочати. Лесная араба грибы собирала, как будто мамай пробежал, земля перерытая тихо стонала в беспечный осенний пожар. Иду, разгребаю иголки и листья, встречаю одни корешки, нора под сосною, наверное, лисья, да нет, здесь живут барсуки. Курлычет вдали журавлиная стая, за птиц перелетных молюсь, убитое время, корзина пустая, на сердце опальна грусть. Тобто у вас є не лише от така громадянська лірика, але й лірика така, і природу описуєте. А самі можете щось почитати в тему? Ну, зможу. Коли я прийшов на літературну студію, і мене спросили, а про що ти пишеш? А я кажу, пишу про Чорнобиль і пишу про любов. Так вони сказали, ну, принось 20 віршів про Чорнобиль і 20 віршів про любов. І ми потім обсудимо їх і скажемо, як, про що тобі писати краще. І потім через дві неділі, коли вже ті вірші через руки пройшли і виступили з трибуни і сказали, у тебе дуже гарно про любов виходить, пиши про любов, а про Чорнобиль нехай другі пишуть. Ну, про любов... Воно і сьогодні виходить. Тим більше до вас прийшла велика знов любов. Ну, ви одружились от буквально місяць тому. Да. Ну, так що можете почитати? З цієї книжки чи з іншої? Утікають года, оскуділі запроси, позабиті дні, обелом галасят. Я хочу цілувати твої дівчі коси, і смотри, що вчора було мені 50. Я умею пасть головой на колени твои, и гореть до зари. И хотя от любви не осталось и тени, все равно буду я говорить о любви. Мы пройдемся с тобой по годам, как по ранам. Ты сумеешь меня словно сказку прочесть. Только встретились мы, расставаться по ранам. Я не кстати подумал про совесть и честь. Ну. Ресторан «Малахит», «Волга гонит волну». Пьем по-русски за женщин России. Кто покрепче в ногах, выбирает жену. Кто слабо ожидает мессию. Тосты круче к утру, в них и совесть, и честь. И масштабы почти неземные. Пробиваем на бис, у кого сколько есть. Раздаем во хмелю позывные. Кто с женою побрел, может быть, в никуда. Я упал на скамейку под ивой, на погоне моем отвалилась звезда, оказалась она несчастливой. До сенокоса две недели, лишь солнце видно за травой. Вдвоем на сказочной постели мы обнимали шар земной. Качался луг, качалось небо, и пахло мятой и весной. Хотелось пить, хотелось хлеба, а ты шептала, милый мой. Расстались мы, траву скосили, а сено ветры разнесли. Я знаю много мест в Росії, де трави сохнуть від любви. Ну, це була така сторінка у вас, і в тому числі от така поетична і любовна лірика з Росією пов'язана. А тепер уже багато років ви саме і україномовний поет, і з Україною пов'язана ваша творчість. Ну, на вибір я кое-які ще посмотрю. Ми з тобою дурних вістей не слышим. Очень тихо ходят поезда, сапоги промокли, тяжко дышим.
виноваты холод и вода. Нам любовь, как мертвому припарка, дел у нас великий океан. Я по дому вечная кухарка, ты в киоске главный капитан. Доживем на разных параллелях, будем много думать и молчать. Не хочу стучать в глухие двери и тебя стихами огорчать. Считаю родинки твои, как будто звезды открываю. В ушах играет звон любви, но я его не понимаю. От нежных глаз я очерствел, в миры иные время манит. Мой соловей весну отпел, а твой мужские души ранит. Но несмотря на старость лет, я женщин также понимаю. Пока нас нежит белый свет, дай родинки я досчитаю. Я обнищал цветы дарить, и мы расстались среди лета. Любовь была в огонь одета, но ты сумел погасить. Сошла с орбиты жизнь сама, на все вопросы нет ответа. На сердце тяжкая зима, но вдруг вернется снова лето. Давай опять войдем в мой дом, помоем руки, выпьем чая. И в наших чувствах наведем порядок, жертв не замечая. Не тревожу я тайны твои, не желаю ни зла, ни добра. Потеряли мы святость любви, это значит прощаться пора. Обвалились на нас облака, под ногами исчезла земля. Повернулись спиною века, заштормили седые моря. От любви только дым и зола, и чудес бесконечный мираж. Все четыре сломали крыла, так испортив семейный пейзаж. Виктор Михайлович, а можно с цієї книжки, яка вийшла 2015 року? Можно. С этих улиц до мелких деталей знакомых, от трамвайного грохота злости людской, я теперь убегаю, как в детстве из дома, в те места, что полны красоты колдовской. Здесь не пахнет асфальтом, здесь воздух хрустальный, соловьиные песни звучат при луне, даже к те, кто в могилах лежат под крестами, здесь, считаю, воскреснуть могли бы вполне. Здесь на запахе роз наплывает маслинный, ели, липы, каштаны в шеренге одной. Тот, кто здесь побывал, несомненно счастливей, ведь отведал он рай, даже пусть и земной. Рай, Еленовка, дом мой, святая находка, не забуду тебя до конца своих дней. Ты усталую поступь, летящей походкой, заменяешь всегда, нет тебя мне родней. Виктор Михайлович, вот бачу тут у вас рядок есть. Стихи я летом не пишу. Стихи вы летом не пишете. А чему? Не для стихов пора. Работать в огород спешу. Я с самого утра. Картошку надо прополоть, прорвать свеклу, морковь. Сухих дровишек наколоть, прогнав по жилам кровь. Полить деревья, виноград. Покрасить дом, забор. Так каждый день восход, закат встречаю с давних пор. Нет в голове сюжетных дум. Не бьет виски строка. И сны мои светлы, как дух парного молока. Не пишу я стихи летом, почему? Я много работаю. Около гектара земли, а там все растет, я на этой земле. И больше 30 улико пчел. И хочешь не хочешь, клепаешь то корпуса, то рамки, то поддоны, то подкришники, то крышки, то разное все такое. А потом еще думать, куда мед деть. И вот это все забитая голова. А стихи начинаются не больше с осени, потом уже и тоже что, что ты летом пережил, и с осени уже начинают до... У вас такие лисы там, біля вашего села, на тому боці річки. Мабуть, і по гриби туди ходити, так? По гриби все места знаю. Я говорю, все, каже, можна пень, начиная от Валих до Мірєхви, вот эти все леса исходил. За эти годы. Ну, это лето очень сухое, почти 3 месяца нет дождя, поэтому даже запрещено в лес появляться. Там даже земля потрескалась. Поэтому в этом году с грибами. Говорят, если, говорит, грибов осенью нет, то на следующий год и урожай плохой, а зимых будет. Хотя многие поля уже засеяны, а зимых, но зерно лежит в сухой земле. Ждем дождя, когда будет, никто пока не знает. Жизнь коротка. И времени так мало, досталось мне в тот вечер дождевой. А миг ушел, и ты мне нет, сказала, прошу прости, но у меня другой. А я смотрел твои глаза родные, на волосы, что отражали свет. Скажу, ну как смогу я жить отныне, а если знаешь как, то дай совет. Я жду любви, открытой и лучистой, я быть хочу с единственной тобой, чтоб правда чувств была такой же чистой, как луч
умытой дождевой водой. Не мани так нежно взглядом, ты ведь можешь ошибиться. Я не тот, кого желаешь, бред в любви прошел давно. Не могу я так свободно в 45 своих влюбиться. Пусть ты ангел или богиня, мне давно уж все равно. Даже если вспыхнут страсти и пожар меня охватит, и спасаясь от пожара через женскую любовь, все же лукавить не сумею, дам понять о том, что хватит. Об один и тот же камень спотыкаться вновь и вновь. Если в душу ты полезешь, приласкать меня сумеешь. Знаю, сразу убедись, я тебе не по зубам, не кляни, не делай больно, даже если мной болеешь, лучше сразу отправляйся для других, с другим забав. Так уж создан я природой, что пустую чувства трачу, с года в год, бесповоротно, мало, много, 30 лет. Не скажу, что все навеки, я ведь жив, а это значит, что любовь вернуться может, без нее ведь смысла нет. Любовь, залитая вином, меня тревожит, когда в любви грохочет гром. Она не может свободно жить, иметь успех, земную славу. Любовь такая всем на смех, похожа, право, на мертвых листьев виражи, засохшей ветки. Любовь такая губит жизнь, живые клетки. Я за любовь чистейших проб, любовь годами, чтоб ею полон был мой дом, как сад плодами. Я в проруби жизни купался зимой. От бодрости мысли трещали. Среди офицеров я был не святой, но душу мою понимали. Я больше полковников водки не пил. Я просто закусывал мало. За то, что я жен генеральских любил. Любили меня генералы. Когда мне Чернобыль полжизни затмил, и чувства сгорели, как свечи, всех жен генеральских я враз разлюбил. Карьеру себе покалечил. Погоны свои я давно износил, о прошлом ничуть не жалею, хотя и растрачено множество сил, на честь офицера имею. Висели девки прямо на заборе и ожидали новенький заезд. Наполовину пьяный санаторий встречал меня больного под обед. Путевка начиналась сразу с марта, когда коты гуляют по ночам. Сюда я прибыл слабым, без азарта, хотел пойти по опытным врачам. Мой врач-лечитель, терапевт от Бога, мои болячки долго изучал, то спину слушал, то хозяйство трогал, то про себя задумчиво мычал. Режим назначил, ни на грамм спиртного, иголки, ванны и пчелиный мед, и раз в неделю девкам гладить ноги, покуда сердце в норму не придет. А рядом жизнь кипела штормовая, любовью поражался старый млад, в цене была красавица худая, на самых толстых брали на расхват. Гремело все и ходуном ходило, все прыгали, как будто детвора. Терялся разом, убавлялись силы, на танцы не кончались до утра. Одно знакомство, пьяных среди блудных, сплошной разврат, порой чумной исход. За 40 лет мне не было так трудно, как в этот самый високосный год. В райоленівці. Плаче мати, синку, зупинись, не пиши, а то посадять, досить. Он демар на хаті розвалився, і коса поломана не косить. Садять всі картоплю відцвіла, вже калина, час і нам збиратись. Гострі вірші то не для села, це ж не місто, де б ти міг сховатись. Ти все пишеш, як багатії розікрали неньку Україну. Це, синочку, справи не твої, он візьми та дроби драбину від сусіди. Похилився тин, аж кричить, давай мене міняти. Так що, синку, вірші краще кинь, може поживе ще трохи мати. От бачите, не кинули ви вірші і досі пишеться. Да, будь ласка. Я знав природу краще, ніж будь-хто. Не як якесь оздоблення чи їжу. В ній розрізняв я кожен звук і тон, застерігав про небезпеку хижу. До мене пригорталися квітки і кожен кущ від корення до гілки. А доки гріли яблука боки, летіли в руки груші скороспілки. Мені шуміли радісно гаї, а сонце дарувало віщі знаки. Співали дружно хором солов'ї, лизали руки лагідні собаки. Мене манила вдалечінь ріка. Рибини тіло ніжно цілували, а бджоли мед носили з гірчака і таємниці світу відкривали.
Я бережу в душі добро й тепло, умію сумувати і радіти, а ще у рідну Павлівку село я повертаюсь, щоб помолодіти. Це та Павлівка. Я у вас був в гостях. Васильович був в гостях. І ви кажете, що у вашій річці там мжа, да, протіка? Річка мжа. Да, що є місця, де до 15 метрів глибина є. Є така біля. Не думав, що от у цьому ручаї може бути така глибина. Там же санаторій «Золотий колос» робили, а потім він став піонерлагерем, і там земснаряд около 10 років робив, і там така глибина, от це, все. Там і по 14 метрів було, там все, може, трохи замолило, але ну, на той час, я коли тільки в Харків переїхав дослужувати армійську службу, і потім глибину скрізь по всім річкам проміряв, я по льду. Я пташкам не підспівую, бо не вмію співати, але знаю їх мову, з-поміж до ре, мі, ля. Ось і випустив дощ, літнє сонце з-під варти, як же п'янка тепер, пахне медом земля. А які кавуни на баштанах дрімають від блискучих піжам, а жряб'ї здаля, кожне поле, город ледве-ледве тримають, на долонях врожай, пахне медом земля. А дівчата які, наречені та й годі, хто синицю шукає, а хто журавля, бджоли всі золоті, всі річки срібноводі, мати варить вечерю, пахне медом земля. Отак ваша книжка «Зрілий мед», отак пахне медом земля для вас. І нехай вона пахне ще і ще десятки років, і щоб написалось ще і ще таких книжок, як оця «Зрілий мед». Спасибо. Дякую вам. Спасибо. За участь в нашій передачі. Це була програма «Слобожанщина. Слово», в якій ми зустрічалися з членом Національної спілки письменників України Віктором Пінченком.